Мы все любим животных, но мало кто готов за них платить. Мы все говорим, что любим их, ставим лайки, пишем комментарии, возмущаемся жестокостью людей. Но любовь к животным почти всегда упирается в деньги. Корм стоит деньги, стерилизация стоит денег, лечение стоит денег. Да, это не очень красивая сторона помощи, но это так. И если уж тратить деньги, то тратить их так, чтобы эти деньги работали на тех, кто не может сам за себя заплатить. Например, когда я покупаю одежду для себя или для своего питомца, я захожу на сайт добролюди.рф и покупаю одежду там, потому что 50% с прибыли они отправляют в приюты для бездомных животных.